Готов корабль, в путь летим по белу свету. Откроем мир чудес, нам ждать никак нельзя. Загадочные страны, моря и океаны всегда на помощь к нам придут. Эти акации мы уже пролетали. Вам не кажется, что мы заблудились? Ой, это плохо. Запасы воды на исходе. О, смотрите, таких черных кактусов мы еще не видели. Значит, здесь мы не пролетали. О, живые кактусы. Это не кактусы, это ежики. Надо приземлиться и спросить у них дорогу. Каждому по способностям. И как она мне? О, сидит как влитая. Ну-ка, ну-ка, покрутись. Колючки мои, иголки. Деревянная птица! Ой-ой! Держите меня! Ой! Здравствуйте, меня зовут Лео. А это Тик, Мартик, Лили, Мила, Яра и Куба. Мы к вам из тайги прилетели, с севера. А вы что, африканские ежики? Что? Никакие мы не ежики, мы дикобразы. Шейд, Джимайма и Нидл. И из-за ветра, поднятого вашей деревянной птицей, нам пришлось прервать свой путь домой, да. Извините, мы не хотели вам помешать. Мы ищем дом Лили. И пока корабль наш дом. Тогда, может, пригласите нас в знак примирения в гости? Жутко интересно, что там у вас внутри. Конечно, конечно! Проходите! Это руль! Мы им управляем, куда лететь. Ух ты! А это якорь! Бросаем его, когда приземляемся. Ага! Не ого, а ого-го. Вот весло. Грести, если надо, лететь быстрее. Ничего себе, какое большое. Ну, а это трюм с припасами. Остались только яблоки. Интересненько. Что ж, в благодарность за гостеприимство мы вам сейчас покажем представление. Вот здорово! Могу я использовать для выступления это? Яблоки? Ну, конечно! Обожаю представления! Ого! Ничего себе! Еще, еще! Вот это класс! Алле! Опа! Всем спасибо! Представление окончено! Ой! А дорогу-то? Дорогу-то не спросили! Ай, Джимайма! Ты просто великолепна! Заворожила этих простачков, как удав кролика! Джимайма! Ау, Джимайма! Шей! Ай! Извини, вы тут случайно дикобразов не видели? Черных таких, с иголками! Ха, да только что тут были! Отличные ребята! Так классно яблоками жонглировали! Отличные ребята? Да они воришки! Корону у меня украли! Корону? А мы думали, это их корона. Нет, это папина! Мой папа лев! Он царь зверей! Это его корона! Просто я взял ее поиграть без спроса. Я царь зверей! Какая классная у тебя корона! Можно покрутить? Конечно, нет! Это царская собственность! Ну, сам тогда покрути! Да я не умею! Да это легко! Держи!
Ой! Сейчас мы тебя научим! Ура! У меня получается! Да-да-да-да-да! Получается! Получается! Пока, неудачник! Вот такие вот артисты! И что я теперь папе скажу? Очень вкусные эти, как их там? Яблочки. Ха, да, яблочки. Кстати, я тоже одну занятную штуковину прихватил. Они все наши яблоки украли! Якорь тоже пропал! Срочно на корабль! А то он без якоря улетит! А я? А как же я? Ой, простите, ваше будущее величество! Сейчас! Я без папиной короны домой не вернусь! Может, теперь скажешь, на что нам сдалась эта штуковина? Она же тяжеленная, огроменная и вообще несъедобная. Колючки мои, иголочки. А ты тогда скажи, зачем нам эта львиная корона, а? Джимайма, зачем тебе эта корона, а? Затем же, зачем тебе этот якорь? Просто так, чтобы была. Ребятушки, а давайте в следующий раз украдем что-нибудь полезное, а? Ну, или хотя бы съедобное. Смотрите! Скорее прячем эту штуку и бежим! Нас так просто не возьмешь! Смотрите, моя корона! Видите, как блестит? Ничего, сейчас мы их догоним! Сейчас! Стойте! У меня есть идея! Ха-ха! Уходят! Они что-то задумали! Бежим скорее! Спустимся с обрыва! По лианам! Папе, пусть их накажет. Ух, воришки! Пожалуйста, не надо. Мы все вернем, мы больше не будем. Воришкам веры нет. Взять их под стражу. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Но ведь от того, что их накажут, у них не исчезнут иголки в сердце. Ты что, им правда поверила? Мне кажется, на самом деле они добрые. Просто немножко запутались. К нам никто еще так по-доброму не относился. Никто нас не любит. Это все из-за иголок. Нет, не из-за иголок, а из-за того, что вы воруете. Но как же нам быть? Мы ничего другого не умеем. Не может этого быть. Вот послушайте одну историю про соловья. Однажды услышал соловей, что у каждой птицы есть свой талант. Задумался, а какой у меня талант? Как стрижи, воду он на лету пить не умеет. Как дятел, дупло долбить не может. Как филин, ночью не видит. Пригорюнился соловей, сел на ветку и запел свою песню. Да так хорошо пел, что слетелись к нему все лесные птицы и слушали соловья до рассвета, затаив дыхание. И тут понял соловей, что его талант всегда был с ним, а он его не замечал. Так и вы, неужели не видите? Вы же настоящие артисты! А ведь точно! Я обожаю наше представление! Ха-ха!
кактусов и стану царем зверей, сразу же к вам в гости наведусь. Будем тебя ждать! До свидания! Счастливого пути!